Всем привет! Если вы стали слышать непонятные стуки при движении автомобиля в районе задних колес, то, я думаю, это видео будет вам полезно. Особенно этот стук усиливается при торможении. Стук выглядит примерно вот так. Итак, первым делом, что нам нужно сделать, это выкрутить хотя бы один болт и посмотреть на торец самого болта. И что вы увидите здесь? Вы увидите, что болт немного подтесан, то есть он как будто обо что-то бился, терся и так далее. То есть сразу же у вас возникает мысль, нужно выкрутить все остальные болты и посмотреть на их состояние. Скорее всего, вы увидите ту же самую картину на всех остальных болтах. И более того, скорее всего, вы увидите и на другом колесе такую же картину. Естественно, первым делом мы снимаем тормозной барабан и смотрим, что обо что у нас там трется. В нашем случае болты трутся о тросик ручника. И это сразу видно по блеску на пружине самого тросика. Абсолютно такая же картина у вас будет и на другом колесе. Для наглядности мы вкрутим болт в ступицу и начнем вращать, и услышим хорошо знакомый звук. Вот, собственно, причина звука, который издается у вас на ходу или при торможении. Происходит это потому, что у вас либо ослабли, либо растянулись тросики ручного тормоза. Для начала вам нужно подтянуть ручной тормоз, чтобы он натянулся, и тогда болты у вас не будут касаться самого тросика. Если подтяжка ручника не поможет, то, скорее всего, вам нужно менять оба тросика. Всем спасибо за внимание, всем пока!